Ну что, бандочка, долгожданная ин интрига. Что я вам скажу? Агури. Агури. Сколько крови выпито, сколько э -э пота выкито? сколько ночей не доспали, сколько мы это сделали. Мы Но... это сделали. Це, чтобы вы понимали, наша хата. Сейчас. За таким городом. Це квартира-дом я його називаю. Коротше, репортаж буде коротенький сьогодні, самі розумієте. Поки місць емоції, нотаріуси, все остальне. Вже последний платеж, як проводив платить нотаріусу, у мене вже руки трусилися, я вже не знав, як того пароля ввести. Звісно, тут воно все виглядає страшненько. особенно эта веранда. Но со временем я вам завтра сделаю уже полный видеорепортаж, как у нас и что тут будет. В общем, и все остальное. Пока не сможете только насолоджуватися таким коротеньким обзором двухкомнатной хаты. За таким вот видом Сашиной комнаты. Ну, а у нас будет Комната з виходом на город. Тобто ви поняли? З цієї сторони вдома можна зайти як в під'їзд, а з цієї сторони можна зайти, не заходя в під'їзд, зайти просто як до себе додому, в частний дому.